Здравствуйте, друзья! И сегодня мы познакомимся с проектом Spending. Spending – это приложение для смартфонов, которое дает возможность торговым компаниям привлекать покупателей, раздавая призы и подарки. И дает возможность партнерам, то есть покупателям, получать призы и подарки, зарабатывать на продаже приложения и получать серьезные вознаграждения благодаря партнерской программе. Spending – это платформа, аппликация на смартфоне, которая представлена в виде игры в бутылочку. Каждый день, получая один жетон, вам предоставляется возможность получать интересные и ценные призы от чизбургера или массажа, маникюра, чашечки кофе или букета цветов до круиза или нового автомобиля. После загрузки приложения на смартфон вы получаете один бесплатный жетон в день, который можете сразу запустить в игру или копить жетоны для дополнительных преимуществ. Просто прикоснитесь к экрану, крутите и получайте призы. Как можно получать доход в проекте Spending, участвуя в партнерской программе? Маркетинг предлагает 6 пакетов стоимостью 30, 60, 120, 240, 480 и $960. Начать бизнес можно как с одного пакета, так и одновременно с нескольких. При этом по маркетингу нам предлагается 3 вида дохода. Начнем с первого – закрытия циклов. Приобретая пакет Браво за $30, у вас есть возможность получать вознаграждение в размере $10 в день. Пакет Дельта за $60 даст вам $20 в день. Пакет Фокстрот стоимостью $120, $40 в день и так далее. Циклы закрываются за вами только в том случае, если вы выполнили квалификацию 2 лично приглашенных партнера. Как закрываются циклы? Вы получаете вознаграждение за цикл, как только любые 4 человека после вас оплатили пакет. Это могут быть как ваши лично приглашенные партнеры, так и любые партнеры, которые приобрели пакеты после вас. И каждый день может закрываться не более 10 циклов на каждом пакете. Рассмотрим, какие вознаграждения ожидают нас на примере минимального пакета $30. Мы уже рассмотрели первый вид дохода – персональный циклический бонус. $1 за каждый цикл, притом в день закрывается не более 10 циклов. Второй вид дохода – персональный спонсорский бонус. 20% в месяц от стоимости пакетов каждого вашего лично приглашенного партнера. И третий вид дохода – матчинг-бонус. 50% от общего дохода каждого вашего личника в месяц. При условии, что у вас 2 лично приглашенных партнера и в день закрывается 10 циклов, вы получаете в месяц циклический бонус $300, спонсорский бонус $12, матчинг-бонус $312. Итого за месяц у вас есть возможность получить вознаграждение в размере $624. При условии, что вы пригласили 10 личников, возрастает ваш спонсорский бонус до $60 и значительно увеличивается матчинг-бонус до $1800. Итого в месяц у вас есть возможность получить $2160 только на минимальном пакете за $30. И ведь ничто не мешает вам показать эту возможность более 10 человекам, правда? А теперь представьте себе, что дней через 6, участвуя в проекте, у вас появляется возможность приобрести следующий пакет за $60 и так далее. Остановите видео и посмотрите, как в этом случае увеличатся ваши доходы. Только с 2 личниками, которые совершили точно такие же действия, как и вы. Итак, что нам дает участие в проекте Spending? При затратах в $30. Последовательно получая доходы и приобретая все пакеты, наше вознаграждение составит $630 в день. И это только благодаря закрытию циклов. Добавив к этому вознаграждение спонсорского и матчинг-бонусов, сумма вознаграждения составит $39 312 в месяц. Замечу, что здесь показан оптимальный вариант заработка только при наличии квалификации 2 лично приглашенных партнера и сработанных 10 циклах в день.
И это еще не включая доходы от продажи жетонов и продажи рекламных мест компании. Каждая продажа в компании выгодна вам. Прямолинейный маркетинг. Нет ни левой, ни правой стороны, ноги. Нет отсечений уровней, нет бинара, нет принудительных матриц, нет потери рефералов из-за переливов. А теперь, друзья, обратитесь к тому человеку, который показал вам этот материал, и действуйте. Успехов вам!